Рада приветствовать тех, кто зашел на мой канал. Сегодня у нас с вами будет расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Давайте посмотрим, какие события произойдут в ближайшее время в вашей жизни. Два варианта, две позиции. Зеленый, сиреневый камушек. Выбирайте, загадывайте свой вариант. Таро иллюминатов, таро 1001 ночь. Кому какая колода нравится. Либо по рубашке, либо по камушкам. Интуитивно. Доверьтесь интуиции, да? Либо посмотрите оба варианта, как я всегда советую, чтобы уж точно понять, что выбрали верный вариант. Я хочу всех поблагодарить за лайки, за комментарии, за подписки на мои каналы. Большое вам за это спасибо, за то, что вы со мной, за то, что вы у меня есть, за пожелания, которые вы мне оставляете. Я вам желаю того же, чего желаете вы мне, но и миллион раз больше. Чтобы все, что вы мне пожелали, все вам вернулось. Ну и начнем. Начнем. Зеленый камушек. Таро иллюминатов кто выбрал. Итак, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. События ближайшего будущего, соответственно, да? Что уже стучится в вашу дверь? Стучит. Какое событие стучит в вашу дверь? Какая-то запутанная ситуация, от которой вы уже устали. Она перестанет быть, вы от этого отказываетесь. Эта ситуация связана с выбором. Я устала думать, я устала держаться за то, что, в принципе, да, мне не принадлежит. Что-то такое здесь идет. Какие-то неясности, какие-то вот непонятки. Это может касаться как отношений, так и любой ситуации в вашей жизни. Устала, говорят карты. Я устала. Я устала думать, я устала не предпринимать действий, потому что не знаю, какие действия мне предпринимать. Я отказываюсь от этого выбора. Либо отказываюсь от любовного треугольника. Чего касается все-таки, заглянем. Какого-то разочарования. Что-то из прошлого у вас здесь тянется. Какая-то зависимость. Да, нет, нет, да. Вот как-то вот, да, вот это вот непонятная какая-то ситуация, от которой вы хотите отказаться. Вот это вот прям стучит к вам. Вы откажетесь от этого, простите, и будете как-то, вот знаете, принадлежать сама себе, да. Может быть, это отношения с мужчиной, зависимых отношений с мужчиной тогда. От мужчины, который соблазняет, да, от мужчины, который ничего по факту не дает вам в отношениях. Либо от зависимой ситуации. Да? Как бы услышьте свою информацию. Услышьте то, что к вам относится. Смотрим дальше. Что гремит, да, то есть что будет вас тревожить. Что гремит. Очень похоже, что вы закрываете здесь это отношение. Угу. В большей степени это мужчина как бы, да, соблазнитель здесь вот так вот. Я выхожу из отношений. Я закрываюсь от любви. Либо любовный треугольник, да, вот эта вот болтанка, либо неясные, непонятные какие-то взаимоотношения. Это вас тревожить будет, да, вот эта вот ситуация.
действовать или бездействовать, да, вот как-то так. Вот как будто бы в отношениях вы уходите и тут же возвращаетесь, да, возвращаетесь и уходите. Вот что-то здесь такое. Это касается чувств, это касается эмоций, это касается любви, отношений с мужчиной. По дьяволу вышел, по принципу кубков здесь. Ну, мужчина такой, может быть, моложе вас по возрасту, либо такой великий соблазнитель, да. Манки такой мужчина здесь притягательный. Либо моложе своего возраста выглядит, может быть, ведет себя так. Это вас будет тревожить. Вот это, вот похоже, как ситуация, да, стучит и гремит, я бы сказала, это одно и то же у вас. На пороге стоит. Давайте посмотрим, что же на пороге стоит. Прошлое, от которого сложно отказаться. Предложение из прошлого. Ну-ка, я сейчас раскрою эту карту. Да с кем же? Угу. Уход в работу. Смотрите, здесь вам поступит, либо придет сообщение, да, там на телефон. Это может быть как поступит предложение от человека из прошлого, которым вы, либо у вас семья, да, либо какие-то такие вот отношения. Опять же, да, мне все речь идет об одном и том же. То есть в ближайшее время вас будут явно беспокоить отношения с мужчиной, который, как, знаете, в ваших отношениях ни рыба, ни мясо, насколько я поняла. Но здесь дело в том, что поступит предложение, какой-то вот очень либо важный разговор, звонок от этого мужчины, который перевернет вашу жизнь. Давай встретимся, давай поговорим. Нам есть что обсудить, да. И вы будете как будто бы как вынуждены, наверное, да. Не то, что вынуждены, а вы нуждаетесь сами по себе в этом, да, в том, чтобы поговорить, в том, чтобы разъясниться, в том, чтобы встретиться. Но вы, конечно, идя на эту встречу, придумаете себе эту встречу иначе, чем она произойдет на самом деле. Вот здесь вот все будет с точностью наоборот, чем вы себе представите. У меня здесь вообще по картам встреча, как будто бы вы там встречаетесь не только с мужчиной, с которым вы договорились о встрече, да, но и с своей соперницей. У меня показывает по картам, здесь разборки происходят между вами, им и женщиной, да, вот в каком-то месте, которое, ну, в принципе, вы уже там были, вот так. И это будет, когда уже чуть-чуть стемнеет по времени, да, суток. Карты показывают, как совершить. Либо вы знаете как, вы где-то сидите со своим мужчиной, да, разговариваете, и тут появляется
ваша соперница. Вот женщина со скандалом мне идет по картам. Либо вы туда приходите, он уже с этой дамой, и здесь разразился некий такой скандал. Вот, честно говоря, здесь все идет к тому, что вы как бы разворачиваетесь и уходите. Вы заканчиваете, вы завершаете здесь всякие взаимоотношения. Вы понимаете, что между вами пропасть, между вами эти мужчины. Вы все завершаете, заканчиваете и с какой-то, вот знаете, с головой уходите в работу, в какой-то новый проект, либо в новое какое-то дело. Если это не работа, то это какие-то ваши дела. Ну, тут вот с женщинами, да, то, что вам нравится, я буду заниматься тем, что мне нравится. Вот как-то вот ухожу в новое. Но в новое не к мужчине новому, да, а вот в работу. Уходите с головой в работу. У меня так идет по картам. Немножко копнула, конечно же, подальше, да, ситуацию по времени. Конечно же, это все намного дальше, нежели мы с вами сейчас рассматриваем, да, временные рамки какие-то. Вот на пороге стоит у вас такая ситуация, правильно? Да, на пороге стоит. Смотрим дальше. Двери откроет. Что вам двери откроет? Что двери откроет? Неприятная ситуация, которая вас как бы в принципе освобождает от вот этого вот этой болтанки, я бы так сказала. Что двери откроет? Отголосок из прошлого. Ну, здесь, знаете, он не будет от вас отставать. Вот здесь мужчина вам снова звонит, пишет: давай помиримся, давай будем вместе. Снова строит какие-то планы, вам рассказывает о планах. Ну, дьявол, неудивительно. И как будто бы как дает вам надежду, дает вам шанс на будущее, да. Ну, так что не все так просто, да, как хотелось бы. Двери будет открывать этот звонок, давать вам шанс. Угу. Даже говорить о каких-то стабильных отношениях. Подожди, я разберусь со своими проблемами, да, сложностями в жизни, со своим бременем, которое у меня есть на данный момент, да, и дам тебе этого самого короля Пентаклей, то есть мужчину стабильного. Вот здесь вот так. Ну, а сердце успокоит, что же? Давайте посмотрим, что вам сердце успокоит. Если есть дети, то это ваши детки, да? А вообще, ух ты. Угу. Ну, здесь у вас будет мужчина. Мужчина, который оценит вас по достоинству. Мне показывает, общение все-таки у вас будет с каким-то другим королем. Король мечей у меня здесь вышел. Такой, знаете, фанат своего дела. Мужчина неплохо финансово стоит на ногах. По крайней мере, он этим кичится как-то даже. Считает себя обеспеченным человеком. Ну, насколько он это все себе представляет, да, в рамках его, так скажем, видения, обеспеченности. Здесь мужчина достаточно яркий, эффектный. Одним прекрасным солнечным днем, да, вас ждет вот такой вот господин. Но я здесь вижу, вы как-то будете закрываться от него, потому что во время общения с этим мужчиной вы почувствуете какую-то вот недосказанность, да, какую-то тайну, какой-то вот секрет с двойственностью. Ну, вы здесь будете переживать, что у него там кто-то еще есть, да, здесь, ну, понятно, да, только что из этого вышли, и тут опять что-то в этом роде. Ну, вот какая-то такая карта. Но, тем не менее, этот человек вам сердце успокоит. То есть, да, как это у нас, клин клином вышибает. Ну, временный такой вот, да, отойти. Ну, вообще, в принципе, вы у меня тут сами по себе, да, борец. Борец, борец, борец. Вот так. Что мне хотите сказать? Отправляйтесь в путешествие. Совершайте какое-то путешествие, какую-то сделку. Может быть, потратите какую-то определенную сумму денег, но вам это будет во благо. Либо, если вам здесь предложат какую-то командировку, либо такую, знаете, поездку, связанную с финансами, соглашайтесь. У вас все получится.
вы в этой поездке как будто бы как наберетесь сил, которых у вас явно будет не хватать, да, после вот этой ситуации. Вот здесь так. И придет вам счастье. Вот такая вот вышла история, вот такая вот карта. С кого-то считали, этот расклад будет для вас как личный. Напишите, с кого. Для всех остальных, естественно, частично, да, я не могу для всех, да, которые меня смотрят, сделать личный расклад. Поэтому расклады происходят каждый день, чтобы с кого-то считывали карты с новых и новых людей. Итак, для всех остальных частично, да, то есть хотя бы вот какая-то фраза, какое-то предложение, которое я сказала, оно обязательно произойдет в вашей жизни, в этом можете не сомневаться. Сиреневый камушек, смотрим. Стучит, гремит на пороге, стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Смотрим. Думайте о себе, любимый, ни о ком, ни о чем другом больше, только о себе. Интересно. Ну, давайте посмотрим. Стучит. Что уже стучится в вашу дверь? Что стучится в вашу дверь? Ну, здесь в вашу дверь стучится отдых какой-то. В каком-то приятном обществе вы будете находиться, кайфовать, получать удовольствие. Вот как-то отдыхать, да, отдыхать, расслабляться. Посещение, может быть, здесь каких-то святых источников и так далее. Но мне показывают карты, что угроза будет со стороны некого короля Пентаклей. С чем связана эта угроза? Здесь показывают, как какие-то трудности, проблемы принесет. С чем это связано? Ну, вы знаете, здесь мужчина может вам не доверять. То есть мне здесь показывает карта мужчину, с которым вполне возможно, что вы находитесь в отношениях сейчас. Если это не так, то, может быть, во время отдыха вы познакомитесь с мужчиной. Мужчина достаточно ревнивый, вот о чем здесь идет речь. Опасность заключается в том, что человек очень ревнивый. У него в прошлом произошла какая-то такая вот ситуация, да. Не удивлюсь, если он там свою барышню с кем-то застукал, и у него как бы вот этот вот блок все еще стоит, и он с этим никак не может побороться. Человек не доверяет, да. Здесь вроде бы как отношения, вроде бы как любовь. Он к вам с любовью, с чувствами, но с недоверием. Вот даже, знаете, этот мужчина может спровоцировать вас на этом отдыхе, на какую-то такую ситуацию, да, а сам, не знаю, там подговорить своего друга, а сам там со стороны наблюдать, да, поведетесь ли вы на ухаживание этого друга. Ну вот в этом заключается опасность, в том, что мужчина вам не доверяет. Вот так. Вот такая вот интересная ситуация. Это как пример, да, того, что я здесь вижу. Здесь, попросту говоря, опасность в том, что мужчина свои какие-то проблемы душевного характера, да, будет возлагать на ваши плечи, перекладывать их. То есть вот это вот недоверие, оно идет у него из прошлого, с которым он, так скажем, не совладал, с событиями из прошлого. Ну вот так. Кем он вам тут доводится, уже смотрите по своей ситуации. Но здесь явно мужчина в любовные отношения идет. Вот такая ситуация стучит. Также еще здесь, знаете, что может быть? Вы отправитесь, например, в косметический салон, да, для релаксации какой-то. А вернетесь домой, и тут посыпятся в вашу сторону угрозы, да. С кем ты была, что ты там делала, да, все это неправда. Смотри, какая ты хорошенькая, да, как ты похорошела, как ты эффектно выглядишь. Ну, естественно, да, с салона красоты пришла, как я еще должна выглядеть. Ну, вот такой тоже может быть момент, просто чтобы вы понимали, о чем здесь идет речь. Просто пример привела. Гремит.
Что гремит, то есть что вас будет тревожить. Давайте посмотрим, что вас будет тревожить. С кем-то вы будете связаны. Опять мужчина у меня идет, будете ехать с ним в одном транспорте. Здесь явно вы привязаны к этому человеку. Какая-то здесь совместная поездка с королем кубков. Это может быть все тот же самый король пентаклей для кого-то, а может быть другой человек. Что вас будет тревожить? Либо конечный пункт, куда вы едете, какая-то запутанная здесь ситуация, здесь как выбор, постоянно карты вроде тупика и в то же время выбора. Переживать из-за каких-то, может быть, непоняток, вместе куда-то ехать. Что вас там ждет, да, вот как будто бы как конечный пункт все-таки больше мне показывает, что там в конце пути, да, в этой дороге, что вас там ждет. Вы вот вместе с неким королем кубков. Это может быть уже и другой мужчина, да, может быть тот же самый. Но факт в том, что вы будете волноваться за результат, да, вот этой поездки. Что там ждет? Кто-то, кстати, может поехать и в суд здесь вот так вот еще. Что на пороге стоит? Давайте посмотрим. Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Ага. Что на пороге стоит? Через общество, через женское общество узнаете какую-то неприятную для себя информацию, связанную то ли с вашим домом, то ли с вашей семьей, с квартирой, вот что-то, то, что имеет, вот как, может быть, это имущественный какой-то вопрос, но это как-то вот относится к вашей семье, к вашим родным и близким, либо к вашей общей недвижимости, да, с родными и близкими, вот так. Вот сидеть, как бы, знаете, может быть, какая-то сплетня здесь, который вас неприятно удивит. То, что вы даже себе представить не могли. Вот здесь явно узнать какую-то информацию, какую-то тайну узнать. И эта тайна вас неприятно удивит. О том, что что-то планируется, да, что-то вот людьми, с которыми вы вместе, да, как бы за одним столом сидели. Вот что-то здесь такое. Здесь идет как разочарование какое-то. Родственников в семье, вот. Так, смотрим дальше. Что дверь откроет? Что дверь откроет? Что дверь откроет? Что дверь откроет? Здесь некая женщина к вам обратится за помощью. Женщина, которой вы можете помочь, она прям вот будет нуждаться в ваших, либо в вашем авторитете, в ваших знаниях, в ваших способностях, в вашей мудрости, может быть, да, здесь вот так вот. То есть вы как будто бы как для нее как последний шанс. Вы очень хорошо относитесь к этой женщине, да, это может быть ваша родственница, это может быть человек младше вас по возрасту. Человек из прошлого явно вам знакомый.
Дама, которая нуждается вот в вашем какой-то соучастии, да, в ее жизни. Чего это касается? Покажут нам карты. Это касается каких-то ее очень внутренних переживаний. Может быть, завершение отношений с кем-то. Переживания, связанные с отношениями, с человеком почитаемым. Это может быть супруг, это может быть отец, может быть в связи с его, например, гибелью, да. Такой тоже может быть. Дама, которая нуждается в вашей любви, в вашей заботе, в ласке. И в помощи. Помощь здесь может быть еще и материального характера. Вот что-то такое здесь идет. Вот эта ситуация дверь откроет. Да, вы ей поможете. Вы поможете справиться ей с ее страхами, переживаниями, волнениями и так далее. Может быть, просто женщина придет попросить в долг. Такой тоже может быть, да? Ну, крайне ей это нужно будет очень. Там ради помощи, да, что-то вот может быть связано с ее там отцом, с ее братом, может быть, старшим, либо с мужем, да, с сыном. Ну, хотя вряд ли. Здесь больше мужчина как старше ее. Так, сердце успокоит. Какая ситуация сердце успокоит? Какое событие? Ну, здесь получение денег и классно проводить время. Общаться в компании с людьми, которых вы давно знаете. Если есть любимый человек, то в его обществе, да. Вообще здесь мне показывают праздновать какое-то событие, очень много общения здесь с людьми, может быть, даже как в другом городе находиться, в другой стране, вот так вот. После получения денег, может быть, после получения зарплаты, да, что-то отмечать. Либо здесь может быть какой-то вот ваш праздник, но тогда я не вижу, чтобы это в доме происходило. Я могу сказать, что вы будете где-то на расстоянии от дома общаться, классно проводить время в компании, которая вам будет очень приятно. Вот так вот. Скорее всего, это то веселье, к чему вы уже готовились. Да, это то, к чему вы готовились, прилагали усилия. Вы, скорее всего, уже... Это уже какое-то запланированное мероприятие. Да, вы уже об этом знаете. И вот после получения денег вы можете потратить определенную сумму денег на это празднество. Вот как-то так у меня здесь. Да, как начало какого-то нового этапа вашей жизни. Повеселиться, классно провести время, классно отдохнуть, пообщаться, поговорить. Конкретно с кем мне не показывает, но общество людей, с которыми вы давно знакомы, очень давно знакомы. И 10 раз проверяли этих людей, да, на верность, так скажем, и не доверяли. Там, кстати, будут как люди, с которыми вы знакомы, так и появится некий человек, которого вы еще не знаете, пара царей жезлов, новое какое-то вам там знакомство. Мужчина, который обратит на вас внимание, присмотрится, приглядется, да, он вас как бы выберет, мне здесь больше показывает по картам, начнет действовать. Мужчина здесь издалека, прям так достаточно рьяно он начнет действовать в вашу сторону, проявлять какие-то такие вот знаки внимания, выводить вас на разговор. Ну, в большей степени разговор у меня делового характера здесь вышел. Ну, вот так вот, вот такое вот событие произойдет в вашей жизни. Я, конечно же, желаю всем счастья, всех благ, всего самого хорошего. И до встречи на моих каналах.